Йоу, салют всем, с вами Мастхэт, и наша традиция продолжается. Тима Белорусских дропает трек, и я сразу же делаю на него реакцию. Поэтому фотопленка, поехали. На старой пыльной фотопленке наши честные улыбки. Там мы не ругаемся громко. Делай, что хочешь, но только не привыкни. Я покажу тебе догонялки, где каждый живет в своем ритме. Для тебя мне ничего не жалко. Вспоминаю о тебе, забываю обо всем. Как-то ломаным стекле, только я тут босиком. Я тебя больше не ищу, мне бы остаться самим собой. Я тебя теперь ухожу, я без тебя теперь хорошо. Вспоминаю о тебе, забываю обо всем. Как-то ломаным стекле, только я тут босиком. Я тебя больше не ищу, мне бы остаться самим собой. Я тебя теперь ухожу, я без тебя теперь хорошо. Блин, вот это не ну, такой, я еще не слышал, по крайней мере, это от Тима Белорусских. Он такой на немного высоких нотах, да, в такой... Интересно, интересно звучит, классно, текста у него, как всегда, про любовь. Иногда мне кажется, что помню больше, чем нужно. И в такие моменты хочется жить под подушкой. Мне чуть-чуть, я растворюсь, как сахар из кружки, из которой как-то с тобой пили чай. Но я забегаю дальше, растворив свою печаль. Ведь однажды каждому из нас должно полегчать. Пока лазишь в голове моей, не даешь мне спать. Мешая моей схеме, где все чисто листа. А мне чисто б нажать рестарт. И знаю, назад нельзя. Нельзя свернуть, избавить темп, нельзя забыть тебя. И в карусели двигай, все крутится хоть куда. Я кручу в голове твой силуэт, как сошедший с ума. И теперь я вижу пустоту лишь там, где были наши поцелуи. И не рискуя, я открою наш альбом. Я так счастлив и влюблен. Вспоминаю о тебе, забывая обо всем. Я еще такого не слышал от него. Это удивительно, что каждый раз, ну, есть у него однообразность в битах, да, в инструментале. Есть у него какая-то все-таки однообразность в исполнении, но каждый раз это звучит по-новому, вот как по мне. И я не знаю, за что его можно хейтить, типа, но он делает классно, он не байтит ни у кого, это его стиль, который он сам сделал, да, это немного сейчас может быть заезжен, ну, по крайней мере, он начинал с заезженного, там, по типу этих мокрых кросс, да, и прочего, но сейчас это у него собственный стиль есть, это классно. Только я тут босиком, я тебя больше не ищу. Мне бы остаться самим собой. Я тебя теперь ухожу, я без тебя теперь хорошо. Вспоминаю о тебе, забываю обо всем. Как-то ломаном стекле, только я тут босиком. Я тебя больше не ищу, мне бы остаться самим собой. Я тебя теперь ухожу, я без тебя теперь хорошо. Так, ну это все. Что могу сказать по треку? Он мне понравился меньше, чем «Во дворе» и «Одуванчик» 100%, потому что там прям, ну, разъёб такой был конкретный. Работа неплохая, но опять это не мега-хит от Тимы, не мега-хит, как «Одуванчик», там, «Незабудка», «Мокрый кросс» и вот прочего этого. Не прям, не знаю, кто меня смотрит, наверное, нельзя материться. Не прям классно. Что-то такое в стиле Тимы, не прыгнул он выше головы, сделал, ну, как обычно, грубо говоря, вот так вот. Я поставлю 7-8 где-то вот так этому треку, потому что он неплохой, но нету в нем какого-то хитового стержня по типу «Одуванчика» того же, вот возьмем его, к примеру. Потому что когда вышел «Одуванчик», я там так танцевал, и потом еще дней 5 его на репите гонял. А тут как-то, ну, такое себе, в общем. Неплохо, но могло быть лучше. Вот так вот я скажу. Напишите свое мнение в комментариях. Подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. В описании заходите, там есть ссылочки на мои соцсети. С вами был Мастхэт, спасибо, что смотрели, всем удачи и всем пока.